Прежде чем приступим к разбору, скажу, что исполнение данной песни вы сможете найти на сайте guitarlesson.ru. Также вы сможете найти там и аккорды, тексты, схемы боев, переборов, табулатуры. Поэтому переходите на сайт guitarlesson.ru, раздел «Видеоразборы», ищите нужную вам песню. Вначале будет идти кавер, то есть исполнение данной песни. Под ним будет данное видео, то есть разбор. А под разбором тексты, аккорды, схемы боев, табулатуры. Поэтому переходите на сайт guitarlesson.ru, учитесь играть на гитаре. Ну а сейчас смотрим разбор. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы будем разбирать песню «Стук» группы «Кино». Итак, прежде чем мы будем разбирать песню, давайте разделим ее на составные части. Это куплет, припев и вступление. Так сказать, последовательность по сложности обыгрыша этих частей. Вот. Ну давайте приступим. Значит, последовательность аккордов в куплете такая. ЕМ. Играем такт аккордом ЕМ. Еще раз ЕМ. Потом АМ и ЕМ. То есть получается ЕМ, ЕМ, АМ, ЕМ. Вот. Припев играется по таким аккордам. G, АМ, ЕМ. Так, в общем-то, играем 3 раза. Вот, играем. Но странный стук зовет в дорогу. Вот так вот, то есть. Вот так вот играем 3 раза. И потом, значит, 4-й такт мы играем, переходим с аккорда Е на аккорд АМ, потом Д и на Е переходим. Вот. Что касается боя, давайте теперь разберемся с боем. Вот. Чтобы сыграть этот бой, нужно предельно расслаблять руку. Ну что ж, давайте вот. Бой играется так. Пробиваем, значит, 1 раз вниз, потом еще раз вниз, потом вверх и вниз. Вниз, вниз, вверх, вниз. Вниз, вниз, вверх, вниз. Итак, давайте. Вот, собственно, из чего состоит бой цоевский. Теперь давайте приступим к самому сложному, это к вступлению. Играется оно так. Точнее, давайте сначала разделим его тоже на 2 части, потому что так нам будет легче разобраться, что вообще к чему. Первая часть, значит, играется вот так вот. Вот это, можно сказать, оригинальные аккорды, снятые с акустических концертов Цоя. Вот. Такое вот вступление в песне «Стук». Ну, давайте приступим к разбору. Смотрите, значит, играем вначале вот так вот. Потом глушим. Если вы играете медиатором, то желательно глушить, так сказать, свободными пальцами. Если вы берете по-другому аккорд Е, вот так вот, например, то вы можете глушить одним мизинцем. И что значит получается? Пробиваем 2 раза. Вниз, вверх, вниз, глушка. Вниз, вверх, вниз, глушим. После 3-го удара, то есть вниз, вверх, вниз, идет небольшая пауза. И вот мы получаем. Потом играем, тут также берем аккорд G, играем также. Только 1 раз. Если аккорд Е мы проигрывали 2 раза, то аккорд G мы играем 1 раз.
Потом переходим на аккорд D. Правая рука играет абсолютно те же самые движения. То есть после аккорда D идет аккорд АМ. Обратите внимание, то, что когда мы играем аккорд D, вместо глушки, которая идет, то есть после третьего удара, то есть вниз, вверх, вниз, пауза и глушка, мы, значит, прижимаем, взяв аккорд D, мы прижимаем мизинцем третий лад первой струны. Вот. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, АМ. Потом переходим на АМ, играем то же самое с глушкой. И потом переходим на аккорд HM. Значит, возьмите баре пальцем на втором ладу и прижимаем вторую струну, третий лад средним пальцем. Безымянным пальцем прижимаем четвертую струну, четвертый лад, и мизинцем прижимаем третью струну, четвертый лад. И проигрываем. То есть, когда мы глушим, взяв аккорд баре, у нас есть преимущество тем, что мы не добавляем никаких пальцев, там, чтобы глушить, мы просто отжимаем все аккорды вот так вот, как от струн. Вот я вот сейчас его прижал, сейчас я отжал, и то есть вот такой звук получается. И то есть играем ту же самую последовательность. А потом следующий момент идет, он, так сказать, просто отпускаем все струны и возьмем просто баре на втором ладу полностью, на все струны. Играем. То есть зажимаем баре просто, проводим медиатором по всем струнам. Или если вы играете рукой. И потом просто отжимаем баре, чтобы приглушить струны. Вот. Собственно, из чего состоит вступление. Первая часть вступления. Вторая же часть вступления, когда в песне вступает Каспарян, электрогитара играет вот такие вот аккорды, там. Вот. Мы же будем играть, сыграно в песне, в моем исполнении, мы будем играть. Значит, смотрите, какая последовательность аккордов. Она играется цуевским боем. То есть вот так вот. Потом берем аккорд G на баре. Баре третьего лада, значит, поставьте, если вы не знаете, как он ставится, то давайте я вам сейчас покажу. Значит, поставьте баре на третьем ладу, то есть самое большое баре. Вот. Средним пальцем ставите третий лад четвертой струны. Безымянным пальцем пятую струну пятого лада и мизинцем четвертую струну пятого лада. Вот. Значит, играем G, потом всю эту композицию, которую мы здесь сложили, смещаем ее на лад ниже. То есть у нас получается. Я уже забежал немножко вперед. После того, как мы эту всю композицию перетаскиваем на лад ниже, значит, обратно ее потом перетаскиваем снова на третий лад, и смотрите, что у нас получается. Сейчас. Далее следует аккорд С, он абсолютно берется так же, как мы брали G на третьем ладу, только всю эту конструкцию опять же перетаскиваем на восьмой лад. Вот. Это аккорд С. Тут играем. И потом следующий аккорд идет HM седьмого лада. Если берется он почти так же, только уберите средний палец с третьей струны, а просто поставьте его, как бы сказать, параллельно указательному пальцу. И то есть смотрите, что у нас получается.
Далее следует такой момент. Смотрите, мы опять, вот мы сейчас держим аккорд HM, потом мы перетаскиваем это снова, берем аккорд G и проигрываем. И снова аккорд EM. То есть G, потом идет снова, всю эту композицию смещаем на лад ниже, и потом EM. И вот, собственно, что у нас получается. Это вступление, так сказать, вторая часть этого вступления играется тоже 2 раза.